Фу, ребят, всем привет. Так, кто смотрел мои ролики, знает, что я поставил фрикционные диски, поменял в заднем мосту, снимал мост, разбирал полностью его. В одного тут колдовал неделю-вторую. Когда все собрал, поехал на работу. Тормоза заскрипели. Пошел скрип, визг, скрежет, короче, новые тормоза. Тормозят отлично, идеально все, вообще к этому нареканий нет. Но звук не должен этот присутствовать. Пробовал, заливал присадку к маслу. Масло оригинал. Скрип не прошел. Так, дальше думал, что же делать-то? Давай рыться в интернете, в разных старых информационных форумах. И наткнулся вот на такую вот темку. Мост на этом экскаваторе-погрузчике стоит старого образца. У него, ребят, нет бортовых редукторов снаружи. Вот видите? Здесь нет бортового редуктора. У него бортовой редуктор находится внутри, в мосту. В самом мосту. Прямо около тормозов. Удобно это или нет? Ну, блин, я разобрал, собрал. Мне показалось очень удобно. Очень удобно масло заливать. Да, раз залил задний мост масла, не надо в этот редуктор, в тот заливать, отдельно что-то. Да, в один залил и все, и забыл. Но мосты эти старого образца, они уже устарели давно, и последняя техника, это техника 2005 года, это, по-моему, последняя техника, 5-й год, на которую устанавливался вот этот именно мост. Причем техника это... Ай, как же, какого месяца, сейчас скажу. 29 января. 29 января практически, да? 2005 года. То есть после него уже начали внедрять мосты с бортовыми редукторами уже другого образца, нового. У них, у этой фирмы, у них всегда идут какие-то новации, что-то внедрение, какое-то изменение. Ну, в общем, прочитал я в одной статейке, что вот раньше заливали многофункциональное тракторное масло, МТО называлось. Оно универсальное, то есть, допустим, в полях работали, вот, масло написано предназначено для челленджеров. Что такое челленджер, я не знаю, пока не представляю, но понимаю, что какой-то старый трактор, да, какой-то сельхоз, может, назначение, или тягач какой-то, как наш Кировец там, или ТТ-75, не знаю, типа такого что-то. Ну, нарисован, по крайней мере, вот. Вот он, какой-то челленджер. И тут же экскаватор-погрузчик. Именно вот что-то к моему близко, квадратный весь, вот именно. И мост такой же, как у меня. Вот я вижу на картинке даже. И написано масло для тракторов-челленджеров и экскаваторов-погруза с мостами, экскаваторов-погрузчик с мостами раннего производства, еще устаревших, в общем. И в мостах есть погружные мокрые тормоза. И я, опа, они попросить ко мне вот это вот масло. Куча пацанов в WhatsApp писали, что и такое лили, и сякое, и разных фирм, и там разных марок, разных всяких тоже скрип был, у кого прошел, у кого остался прежним скрип, кто разбирал опять, менял другие тормоза, фрикционы, ну, разные. За вот эти вот, сколько, за этот месяц вообще общения столько было по этому заднему мосту, по этому скрипу, по этому поводу. Ну, в общем, пробую заливать. Вот это масло, называется оно МТО. Никаких классификаций, никаких марок, десятка, двадцатка, тридцатка, никаких. Просто МТО. Многофункциональное. Кстати, еще прочитал, что вот это масло раньше, его привозили в поле, да, допустим, или на производство куда-то. Вот чисто одно вот это МТОшка была. И его лили, в гидравлику лили, в двигатель лили, в мосты лили, в коробку лили. Блин, его везде лили. Офигеть можно. Просто, оно универсал, как говорит. Ну, там пишут, что какие-то древние, по-моему, финны старые, блин, или норвежцы, или финны, там, ну, перевод. Сидел, переводил, блин, долго.
и муторно. И они писали, что у нас это масло идет для всего вообще в наши челленджеры. Что такое челленджер, я не стал искать, не стал смотреть. Ну, кто, может, знает, напишите в комментариях, что такое челленджеры. Не какой-то модель там челленджер, а именно челленджер просто там. Ну ладно. Так вот, залью и покажу, будет скрип, прошел скрип, или остался, или стал тише скрип, или что-то вообще поменялось или нет. Ребят, я думаю, будет многим интересно. Так что заливаю и смотрю, какие изменения. Кстати, любое масло я по запаху определяю. Вот, допустим, не будет, да, таблички вот такой. Вот, не будет таблички, а будет просто в канистре налито, в черной, да. Стоит понюхать масло, я скажу, откуда это. Моторка ли это, гидравлика ли это, либо трансмиссионка. А здесь, ребят, запах чистая моторка. Почему, не знаю. Прям конкретно чистая моторка. Интересно, вот по запаху это напоминает моторку, да, а по цвету, смотрите, близко к гидравлике. И по вязкости тоже водичка. Прям вот. Как вода. Ну, в общем, как гидравлика. Эх. Вот интересное такое масло, да? Вроде в задний мост должна вязкость, блин, обалденная быть. Не меньше тридцатки. Гипоидная передача, все дела, блин. Шестерни огромные, здоровые. И там такое жиденькое маслице. Интересно, странно. Ну, результат посмотрим, конечно. Навредить-то, наверное, не навредим, так как оно именно прописано для задних. Не для задних, для тракторов, для погружных мостов, где масло, да, для задних мостов старого производства, мосты старого производства, блин. Емкость у меня 25 литров, а я залью 20. А пятерик добавлю для заднего моста 30-ку. Нету у меня больше. Масло это дорогое, блин. Эта канистра стоит, не буду называть, как крыло от самолета, блин. То ли 11 тысяч, то ли 13 уже. Не помню. Выжать его все, давай, все, выливайся. Ладно. Посмеялись и хватит. Ну и смотрим, как себя в работе трактор поведет. Так, поехали, испытаем наши тормоза. Как раз заказик появился. Так, тормозим перед лежачим. Ага, какой-то звук появляется. Так. То есть при движении по трассе, вот сейчас я разгоню на полную. На полную разгон этого экскаватора-погрузчика скорость 28 км в час. Это его заводская паспортная скорость. Ну, для него весом почти в 10 тонн это нормально. Останавливать его, сейчас мне поворот направо навигатор показывает. И сейчас вот буду тормозить. И какой-то звук слышу, которого раньше не было. Вот перед поворотом вот сейчас сбрасываю и... Прям рывками вот так. Воу-воу, воу-воу, воу-воу. Вот так вот звук какой-то идет. Раньше не было этого звука. А скрипа, скрежета пока не услышал. Как от дома тронулся, останавливался перед светофорами, перед лежачими полицейскими, в пробке стоял, работал тормозами, звука пока никакого нет. Так, у нас что? Следующий поворот, да? Ага. Звука пока никакого абсолютно скрежетного, скрипящего, звенящего, скользящего, пока такого звука нет.
Возможно, сейчас утро, еще рано, еще прохладненько. Еще не нагрелось масло. Но сейчас до объекта как раз доеду, 10 километров до объекта. И мост прогрев произойдет нормальный, в рабочую температуру. И посмотрю, как будет себя чувствовать мои тормоза. Мое масло новое в моих новых тормозах в тандеме. Обещают, что скрипа не будет. Хотя ребята... Через 200 метров. Хотя ребята говорят, что будет. Они так пробовали, все это пройдено, все это обменено. Будет. Так, ладно. Доезжаем до места и начинаем работать. Потихоньку, не спеша. Кстати, тормоза. Вот прям давлю прям сильно. Никакого скрипа, абсолютно нет скрипа никакого. Но появилось такой своеобразный провальчик. Как будто мягче педаль стала. Интересно, с этим маслом. Плотность у него меньше, педаль стала мягче. Скрипов нет, ребят, скрип исчез вообще полностью. Вообще нет ни скрежета, ни скрипа. Значит, все-таки масло помогло. Блин, обалденно. Ну-ка еще раз попробовать с горки. Вот сейчас спускаюсь и раз, резко. Ага, я понял, ребят, почему нет скрипа. Потому что это масло хуже тормозит. Хуже тормозит, пленка лучше. Пленка между дисками, между фрикционами стала лучше. То есть получается, она скользит, прям очень хорошо скользит, поэтому нет скрипа. Вот прям нажимаю, и трактор еще чуть проезжает. То есть раньше бы с тем маслом я нажал, он бы колом встал. А тут кола нету. Тут надо бегать возле трактора вечно. Поэтому срок службы тормозов будет намного больше. Теперь я это понял. То есть я постарался сам понять и сам технически объяснить это. Думаю, это получилось. Тормоза так будут служить намного дольше. Вот такие вот дела. Пишите обязательно, ребят, комментарии. Всем пока-пока.